Это кто сделал? Расщепить в одном месте и собрать в другом, а это уже не будет. Прикинь? Ты понял? Да, как было бы охуенно. Но я вообще... Им похуй даже... Ну вообще похую. Ну что же, злой, так как ты выполняешь все мои пожелания, я никогда не катался в Ламборгини. Мне нужно Рыгулич. Купить машину тебе? Конечно. Будешь себе купил тебе лавку. Конечно. Так вот. Иу-иу. Ой, не получилось. Но... Динозавр, это вообще... Проспорились, так как в Дисней книге, то ты просто месяц. Ну ты можешь подъехать, мы потом просто поехали. Ой. Ты отменил, мне придет, знаешь сколько? 3500 возврат. Нормально. Ухлёстывал за одной девкой. Бля. В Украине так вообще. Нихуя. У нее нахуй. Лёд. Сейчас я посмотрю, что за квест. Надо мне пока. 2, 3, 4. Они Раз. тебя... Ну, думаю, твой телефон взять. Эй, он не хочет мой... Иу-иу. Упс. Уф, сорянчик. Ой, хорошо. Еще надо. Ох, кайф.